режиссирование клипов до создания такой же, скажем серьезной серьезной картины. Ну, вот, ну. Насколько она серьезная, да, может быть, ну, ну, Нет, это серьезная работа, серьезная, ну, да. Робо. Вот, на самом деле, опять же, как я раньше сказал, смысл, смысл, который он должен быть в каждой какой-то работе, так исторически сложилось, что Рок-музыканты, вот и даже в наше время, они как-то больше к социальным каким-то проблемам ну, проявляют какой-то интерес. Вот. Если это были какие-то клипы с более таким, ну тоже смыслом, но более поверхностным, то есть это какая-то любовь, разочарование, э, возможно, я так немножко перебью сам себя. Mm -hmm. Скажу, вот у нас был проект Сердце к сердцу, концерт 2013 года, я для, для нами концерт, э, и мы mm -hmm. специально для этого записали песню, кавер э, на Руфуса Вайнбурга «Халилуя». Все его слышали в, песне, в фильме «Шрек». Вот. И мы сняли этот клип, песню, с... там смысл был концерта, собрать как можно больше денег для детей с ванной службы. Вот. И поэтому у нас в клипе участвовали э, девчонки, э, которые, собственно, жестами показывали смысл песни, мы параллельно с нами. Он еще пока просто не вышел, там, технические нюансы. Вот. Поэтому как всегда какой-то смысл был. И, а тут уже, если фильм брать, то ну, как-то больше ему стремиться. И плюс такая вот э, непростая ситуация, которую мы не могли обойти стороной, потому что ну, как минимум не безразлично. А просто снять клип какой-то. Ну, песню мы написали, естественно, который стал саундтреком, и даже будет клип по поводу этой метражки. Но, собственно, перенести события в 43-й год, так как это было как минимум неправильно снимать про события, которые происходят сейчас. А интересно, как отбывалась сама подготовка к фильму. Я, ну, я читала, что это завис актеры, вы набирали их из своих друзей, из знакомых. Как отбывался все-таки кастинг? Да, кастинг это, это очень громкое слово, мы любим его. Вот, то есть кто пришел, тот молодец. Я уже на руковике, мне спрашивали, говорил, что в принципе актеры могут стать кто угодно, разница в количестве дублей. Вот. На самом деле, изначально мы с Владимиром Амадием, который эпично не успел приехать сейчас, собрались вдвоем и решили, что надо снимать вот именно в таком жанре. Но как бы опыта в таком достаточно мало, но у нас был товарищ, есть товарищ и будет. Сергей Бородай из 172-го полка общества исторической реконструкции. Вот изначально обратились, он написал некоторые нюансы, то есть мы, в принципе, историей тоже увлекаемся, знали некоторые основные моменты, но нюансы, тонкости, он нам объяснил, я ему объяснил, как это будет красиво с художественной стороны, и на консенсусе таком сошлись, написали сценарий, и сколько это, 6 или 7 ну, полноценных дней съемки было, это были просто на локации, это Алексеевка, и на синем фоне отдельно тоже были съемки. Ну и он как бы уже курировал процесс по поводу мелочей. А ]とか. что наскладывается? Какие <с Family> <shame> Вот это да, это весело, я сейчас расскажу. Вот, собственно, синий фон, он такой 6, 6 метров на 3 метра. И на нем должны бегать солдаты, так как актеров ну, в итоге 14 человек было. А их ну, как минимум, то, допустим, должно быть 27-30 в кадре. Поэтому мы их переодевали, клонировали, то есть размножали на компьютере. Вот. И самое сложное это было, чтобы актеры представили, что сзади них что-то взрывается, и они как-то на это реагируют. Вот у нас товарищ Виктор, мы его вбрасывали в фон, вот так вот вдвоем держали, и вбрасывали, как будто бы взрыв. Вот. И было очень весело, он мальчик, поэтому Это у нас найдет и весело. Ну и то, что синий фон, он большой, большой парус на одной з найбільших точек Кировограда, поэтому постоянно сносила. А чи плануєте ви надалі займатися фільмами, переходити до більшого хронометражу, можливо зняти повнометражний фильм, повноцінний? Тоже как ми вже ранее говорили. Почему 15 минут, потому що денег не хватило? Да. Быть и вечная проблема. Мы бы с удовольствием, действительно. И э, ну, тут такое тоже, чтобы понимали, да, если кто видел трейлер, достаточно гиперболизированные события. Это не как снимали в Советском Союзе, вот то вот, такими вот длинными, томными кадрами да, по 6 минут. У вас по трейлеру наведу, ну, концентрованно на, достаточно досить на Да, ну да, как бы это лучшие моменты, собственно, дальше. Ну, там еще, конечно, есть вставленные э, в эти 15 минутах. Вот. Но там получается дело в том, что как эта публика воспримет, потому что ну, для нас мы ну, занимались различными эффектами, но именно конкретно вот, 3D-графика, вот, синефон это ну, в этом э, жанре именно мон монтирование с э, motion design, это как бы первая такая дебютная работа, как совместить именно живых персонажей с э, компьютерными. вот. И если оно понравится, там все-таки есть какие-то недочеты. Можно было сделать и лучше, когда бы это прошло дольше времени. Если понравится, то где-то мне даже валялся сценарий на вторую часть. А если тематика тоже? Да, да, второй? тоже. Но это самое важное, что это параллель проводит между mm -hmm. этими событиями. Основной же посыл, да я всегда говорил, вернулся, что бы то ни стало, исполнить свое святое обещание. А чи плануєте вы цей фильм далі высувати, может быть, у какие-то конкурсы, показывать в Украине? Например, конкурса Материнского кино и... ну, конкурсы. Да, раньше я когда-то принимал участие в таком объединении Energy TV, и они снимали различные ролики, но они были такого очень низкого качества, именно в плане... может, драматургия была и хорошая, но, то есть, это не Full HD, допустим, это не эффекты, это вот как старые такие камеры. Вот. И тогда они, в принципе, отправляли свои работы и получали даже какие-то премии. То мы хотим тоже, если получится, отправить вот Интер э, объявила о конкурсе короткометражек. Если получится, Кировоград канал выделит нам эти 15 минут времени, мы покажем. Вот. Да. И было ну, Знаете, вашу думку про стан украинского кино, его перспективы. Ну, вы, вы, вы людина, который крутится в этой Не нужно быть вырезать полностью. <laughs> мы вот что так спешили, намокли, там это мы из театра Микропивницкого, кстати, мы Да, мы, мы из этого, то есть мы брали сегодня костюмы, опять те, которые мы уже брали на съемку, брали для презентации у нас на презентации будут ребята в форме которые собственно с ними можно будет фотографироваться они будут исполнять роль такого антуража и там просто директору конечно спасибо и заместителю который выделился но конкретно в цехах этих, даже если, если говорить про кино в общем можно конкретно ячейку взять как, как не просто какую-то гимнастерку или пилотку выбить из, из нет она есть я просто не знаю вот. А насчет кино, к сожалению, вот, очень, очень как-то это все действительно, даже когда было все хорошо, это не финансировалось, это не развивалось, поэтому все, у меня даже есть знакомые, все хорошие кадры повыезжали. Вот, допустим, Антон Исаев, мой хороший товарищ, он Дубай, Греция, ну и в России там заказы есть. То есть здесь это не котируется. На своем опыте мы это тоже проверили. Все будет на Концерты а, да, объясняю. Почему на, на пивблогодинный? Серьезно, это настолько тоже такая интересная ситуация. А, Но ну, это все, ну, еще тот же момент. Я об этом там сказал, и тут хочу сказать. Этот Сергей Парадай, который с нами дал аутентичные немецкие и советские костюмы, основную часть Он отправился в АТО В принципе, он не только ну, профессиональный военный и был ранен буквально недавно. И вот именно концерт. То есть, изначально какого-то такого концерта не было в планах уже позже он появился потому что ну, каждый я думаю коснулся этой проблемы у кого-то незнакомый знакомый или, или, или близкий человек который как-то там пострадал вот и почему бы и не сделать такую инициативу ну, когда подходишь конкретно к людям с предложением а показываешь зачем что все на своих началах только помогите вот организация концерта что мы все перечислили да хорошо до свидания мы поможем но как бы не совсем вот. Поэтому часть средств, собственно, организацию концерта, то есть это аппаратура, ну, ми минимум какой-то. Нам сделали скидку. Вот Ларго, спасибо им, они сделали скидку на полиграфию рекламное детство. Мы нашли по самой низкой цене вот такого Александра Григорьева, самый более-менее нормальной и Он тоже нам скидочку сделал. Вот, но все равно это выходит достаточно внушительная сумма, ну как, как для таких студентов, я не знаю. Поэтому и билеты, кстати, остались, то есть в зависимости от подражания цен, билеты на уровне как бы 25 гривен, не 50, не 60, чтобы студенты могли прийти. Вот. И поэтому часть идет на организацию концерта, часть на... Ну, да. все час.